находимся на Каховском водохранилище. Нас сюда пригласили наши друзья из Запорожья. Рыбалка очень интересная, но специфичная. Ловят здесь без груза на оловянно-свинцовую мормышку и на своеобразное нанизывание червя. Вообще разрывается на три части и нанизывается. И получается гуляют этот пучок червей, карась краснопер, лень очень реагирует. Посмотрите, как оригинально получается. И в конце одевается один опарыш. О! Вот таким образом. Жало у нас открыто. Сходов фактически ноль. Ну, в общем-то, очень аппетитная наживка. Пахнет вкусно. Можно кушать самому. В одних водоемах наблюдается засилье мелкого карася и это, наверное, объясняется отсутствием в них мужской половины карасевого рода, малой глубиной и небольшой площадью водоема, то есть ограниченным жизненным пространством. В таких водоемах карась скрещивается с любой мелкой рыбой, в результате получается карась, но мелкий и растет он очень медленно. В других местах карась красавец, просто поражает изобилие крупного карася, словно мелкого вообще нет. В таких местах нередко можно поймать представителя мужской половины, хотя все равно основную массу составляют барышни. Такие водоемы могут быть малы по площади, но обязательно присутствуют глубины не менее 2-3 метров и нередко вводится огонь или щука. В уловах тут нормальным считается 1-2 десятка экземпляров от 200 до 800 граммов. Караж с железом от 1 до 2 килограммов считается везде завидным трофеем. Просто бомба. Сегодня карась супер, смотри какой красавец. Можно сказать, что карась рыба капризная. Даже в озерах, где его развелось огромное количество, можно остаться без хвоста при резких переменах погоды, а иногда за несколько дней до этих перемен. Казалось бы, вчера при такой погоде до обеда набил садок, а сегодня рыба словно вымерла. Изменился лишь ветер до настроения, но карась залег. На следующий день солнце и ветер смеялись мерзкой моросью, которая пробирается даже под полиэтиленовую пленку. А карась ожил и берет как ненормальный. Причем, чем больше ты промокаешь, тем крупнее берет карась. Кстати, это относится и к другим рыбам. Красавец, да? Сегодняшняя рыбалка очень удачная и интересная. Ловля в плавнях настолько увлекательна, настолько интересна, что захватывает просто дух. Рыба попадается совершенно разная. Карась, краснопер, вот видите, козел, подлещик небольшой. Также сошел короб крупный, даже удержать не смог. Как пошел, так все и оборвал. Ну, очень интересная рыбалка и специфично тем, что очень много секретов. Ведь каждый водоем имеет свои особенности. И данные плавни на Каховском водохранилище тоже имеют свои особенности. Здесь нужно приспосабливаться, вырезая окна. То есть, в принципе, перед тем, как начать рыбалку, мы вырезали одно окно, второе, третье и четвертое. Затем эти окна мы закрышили, подождали немножко и начали ловить. И не надо них сходить с места, все на одном месте. Сначала в одно окно, во второе, в третье, в четвертое. И так потихоньку, потихоньку мы оттуда тянем рыбку. Активная ловля карася начинается со второй половины мая и продолжается до конца августа. Ловится он обычно, я подчеркиваю, обычно, с рассвета до 11 часов дня. Затем перерыв на обед и с 16 часов до темноты. Но на разных водоемах это расписание может нарушаться, и никто толком не знает, почему это происходит и от чего это зависит. Место ловли обязательно нужно кормить жмыхом, молотыми семечками, комбикормом, гороховой или пшеничной кашей. Иногда выручают просто 2-3 горсти невареного пшена. Карась может его и не ест, но само присутствие желтого пшена на ивистом грунте привлекает рыбу. Еще одна особенность, о которой бы мне хотелось вам сказать. Это научили нас местные рыбаки, Николай. Вроде бы ничего особенного, червь как червь. Но я обращу ваше внимание на вот такую травку, которую добавляют в землю с червями. Это чебрец. Добавляется он за сутки до ловли. То есть покупаются черви или надкопаются, засыпаются в грунт, в котором они водятся. И затем за сутки до рыбалки засыпается сухой чебрец. И черви, я вам скажу, пахнут очень-очень-очень. Черви пахнут чебрецом. И мы пробовали ловить на свои черви. Коля нам сказал, что уберите их и ловите только на мои. Значит, эффективность ловли на наши черви. Мы потратили 2,5 часа. За это время поймали 3 карася. Когда мы начали ловить на его червей, щебрецом, эффективность увеличилась, будем говорить, сотню раз что не заброс, то поклевка, что не заброс, то поклевка. Так, красной, да, и красненько, да? Удовольствие море. Удовольствие <соединяю> <соединяю> море полно. Такого кайфа еще давно не испытывал. Утром мы увидели, где сбрасывается карась крупный в камышах. Поэтому мы провязали маленькие окошки, закрышили их и ушли на старые окна. Утром, ты. Утром мы отрыбачили на старых окнах, а теперь вот пришли сюда и постоянно идут поклевка. Есть! красноты Но мы тоже подбросили только что за крышки. И может из-за этого все нашло Но я думаю, что не исключено, что будет хороший крупный карась. Что самое интересное, каждая рыбалка на карася в разном месте, она очень интересная и разнообразная. А эта вот рыбалка, она именно с лодки, именно в плавнях. Глубина от метра двадцать до 20 сантиметров. И такое впечатление, что карась боком поворачивается и как камбала подползает к червяку. Даже с такой глубины мы берем почти килограммового карася. Очень интересная рыбалка. Вот, пожалуйста. То, что я вам говорил. Видите, карась не заставился долго ждать. Только бросили закрыли, проклюнул краснутер и сразу за ним неплохой, довольно таки карась. Вот буквально только я сказал, сразу карась. Посмотрите какой. Клеет, сломал мне удочку такой клевет карасик. Красавец, да? А нужно слушать местных рыбаков и делать так, как они говорят. тогда будет все очень удачно. Буквально две минуты и поклевка. Две минуты и поклевка. Главное рвать червя. Да, много уходит времени, потому что у нас нанизывать надо три половинки. Но я думаю, ради такого карася можно и нанизать. Прошу внимания, товарищ. Не успевая забрасывать, и сразу поклевка специфика рыбалки в окнах какова? Кроме того, чтобы забросили мы мормышку с червями, нужно еще обязательно, если сразу не клюнуло, раза два-три поддернуть. А так как поклевочек у нас скользящий, то у нас получается он стоит на месте, а мормышечка поднимает. И сразу же следует поклевочка. Нужно быть очень внимательным, потому что сразу заводят в камыши. Сразу. Карась вы видели сами. Тут. И самое интересное, что сейчас вот в окнах карась намного крупнее, чем мы стояли раньше. Делаем букеты червей побольше. То есть уже не один, а два. И обязательно надо посадить опарыша на жало. О, есть. Красавчик. Видите, как он шевелится? Видите? О. Сейчас будет клев. Забрасываем. Если клев ослабевает, то нужно добавить чуть-чуть закрышки. Закрыву нужно постоянно обязательно добавлять по чуть-чуть, чтобы постоянно он держался Вокруг окошка, никуда не уходил И он стоит, он голову повысовывал Из кабаша Ну ему раз на жилочку, иди сюда Сейчас, стой. Сегодня у нас было все И краснопер, и карась И козлик подлещик И вот наконец красавец линек ну, Мелочь не брали. Да. На крупного карася, краснопера, леня. И козлов? Да. мы брали. Мы брали. и пожарите на траньку. Ну вот итоги наши. Втроем мы поймали. Сколько? Килограмм 15-16 есть. Есть, да. То есть Норма вылования нарушил. Отдыхайте, приезжайте на дне, рыбачьте улочками без всяких там сетей. Привелчайте удовольствие. Успехов вам всем. Всего доброго. Всего доброго.